Должны мы обследовать одно место, где есть как бы какие-то подземные хода или подземный ход. Сделаем георадарочку, копнем, посмотрим. Видим, что на 8 метре присутствует довольно-таки интересная аномалия. Сейчас мы ее вскроем, посмотрим, что это. Ну что, друзья, мы раскопали, смотрите. Вот спуск свода и вот спуск свода. Кладку уже стало еще более лучше видно. И вот появился свод. Да. Так, ну что, Андрей Васильевич еще немножко расчистил. Подземный ход становится все шире и шире.